Добрый день! В этом видео мы бы вам хотели рассказать про станок для автоматической подачи и сверления с двух сторон стальных труб. Как выглядит станок через 3 недели эксплуатации? Приятно смотреть, когда у людей настроен конвейер, что вот тут профиль обрезается в размер, потому что, как я говорил, лазер не может резать так чисто. И после этого заходит сверление на нашем станке. Второй станочек ждет интеграции в конвейерную линию. Пока что чистый и красивый.